Если мы говорим о странах Азии, то вот это незаменимо, ну и не только страны Азии на самом деле, а Forever Aloe Turm. И в Индии написано даже, что рекомендовано аюрведической медициной. Сюда входит в состав куркума, причем она в очень классном виде, то есть что важно, это именно биодоступность. И вот это такие таблеточки, которые как желе, когда мы ее достаем, она такая мягенькая, смотрите какая, чик-чик-чик, и соответственно, биодоступность потрясающая, плюс эвкалипт, если только начинает где-то першить горло, первые симптомы заболевания, а также для того, чтобы никакая лишняя инфекция не попала к нам через ЖКТ, тоже рекомендую.